Моффи. Раз, два, три. Моффи. Облака уходят прочь. Солнце посветить не прочь. Погрустить Неплохо, но смех вернется все равно. веселее можно жить. Ла-ла-ла-ла-ла, прыгать и дружить. Радость ты Дари друзьям. Сделай им подарок сам. веселее можно жить. Ла-ла-ла-ла-ла, прыгать и дружить. Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Всем привет! Привет, Моффи! Ты принесла обед? Я взял большую морковку. А у меня в сумке сочное яблоко. Ой, яблоко. Мое яблоко пропало. Всем привет. Привет, Сора! Сора, ты принесла в школу обед? У меня в сумке чудесный обед. Большая сумка Соры полностью забита. Может, она нашла мое яблоко? Она шла за мной, но она бы мне сказала. Нам сегодня нужно многому научиться, особенно тебе, Сора. Мы пойдем гулять в лес. Вы увидите, что он полон сюрпризов. Кто-нибудь знает, что за деревья в этой части леса? Это каштаны. А что за круглые колючие штучки? О, больно. Ой, не волнуйся, Сора. Последняя колючка. Смотри, Сора, эти колючие штуки растут на каштанах, а внутри оболочки два блестящих каштана. О, каштаны! Вкусные. А можно их на обед? Конечно, можно. Они очень вкусные. За мной, класс. Пошли за мной. Еще два каштана. Лису, смотрите, еще каштаны. Смотри, Сора, выглядят одинаково, но они совершенно разные. Это маленькие ежики. В лесу столько всего интересного. Пойдемте. Какой красивый цветок. Хо-хо-хо. Подойди поближе, Сора. Цветок улетел. Это бабочка, Сора! Не цветок. О, а так похоже на летающий цветок. У Соры большая сумка, и в ней точно что-то красное. Видимо, она нашла мое яблоко, но она мне не скажет. Посмотрите. Как думаете, что это? Это палочка. Да, деревянная палочка. Все просто. Это палочка, не так, Лису? Да, точно, палка. Это палка, мистер Филин. Она шевелится. Хо-хо-хо. Вы думали, это ветка, а на самом деле это палочник. Вот так. Беги, дружок. Пока, палочка. Палочник. Да, палочник. Как вы поняли, вещи не всегда то, чем кажутся. Ежи похожи на оболочки каштановых орехов, бабочка похожа на цветок. А теперь перемена. Можете отдохнуть и пообедать. Моффи, давай пообедаем вместе, а потом поиграем. Смотри, это мяч, а не мое яблоко. Печенье с малиной и мяч для игры. Это чудесно, Сора. Я с радостью поиграю. Мудрый Филин прав. Не все вещи то, чем кажутся. Привет, Луна. Сегодня мудрый Филин показал нам, что разные вещи могут казаться похожими. Это было полезно? Да. Потеряв красное яблоко, я думала, что его подняла Сора. Она шла за мной, а в ее большой сумке лежало что-то красное. Но это был красный мяч. Вещи не всегда то, чем кажутся, Моффи. Всегда смотри очень внимательно, чтобы не ошибиться в чем-то или в ком-то. Ты права, Луна. Спокойной ночи. Режиссеры Моника Фибби, Франческо Миссери, Джен Мария Миссери. Озвучено по заказу ВГТРК в 2015 году.